Убойный был номер. Обхохочешься. Эй, детишки! Быть клоуном — это искусство. И я отношусь к нему очень серьезно. Фла! Еще один день рождения прошел. С каждым разом шанс умереть выше. Ну и кто из нас клоун? Смотри, как я умею! Все боятся клоунов, даже монстры. А, вылитый я. На! Как весело, до жути! Хочешь, фокус покажу? С Фиддлстиксом любая вечеринка будет бомбой. Пора резать торт. Ты гвоздь вечеринки. Если что увидишь, дай мне знать. У меня нет мозгов. И у всех остальных их тоже скоро не будет. Повеселимся. Сюрприз! Если шутка не про клоунов, она не смешная. Ну как? Хороший сюрприз? Не волнуйтесь, детишки, Фиддлстикс скоро вернется. Ах, праздник удался на славу. Я уже не смеюсь. Вечеринка начинается. Пора умирать. Что за кислая мина? Это еще не все! Даже монстры мечтают хотя бы раз влечься! Ловкая! Мемный робот и кошмарный ребенок! Вот это моя тема! Я Фиддлстикс! Я буду стоять посреди поля и смеяться вам в лицо. Это еще что такое? Торт не заказывали, иди отсюда! Весь мир — это цирк, а за выход платят жизнью. Клоунада начинается! Прости, я тут разваливаюсь на части. Кто заказывал клоунограмму? Пей до дна! Здравствуй, девочка! Ты же не боишься клоунов? Начнем вечеринку! Сюрприз! Тебе уже весело? Хочешь, анекдот расскажу? Помрешь от смеха! Открывай подарочки! Ты ходишь по тонкому льду, весельчак! Цирк уехал, а клоун остался. Угадайте, где он? Конец! Уже близок! Я заставлю их смеяться, плакать и умирать. Сегодня будем веселиться до упада. Нравятся мои перчатки? Я без них как без рук. Смех продлевает мне жизнь. Не будь таким чучелом, чучело! Улыбайся. Привет, детишки! Я не прочь перекусить! Ага! Это моя вечеринка! Если я захочу, все умрут! Дразнишь демонического клоуна! Отличный план! Сюрприз! Не забудь сказать «сюрприз»! Живи сейчас, планируй на завтра, умри сегодня. Я думал, что моя жизнь — комедия. Но сейчас понял, что это ужастик. Грустных клоунов не бывает. Быть может, истинный сюрприз — это друзья, которых мы убили по пути.
Главный минус работы клоуна – отсутствие страховки. Никто не спрашивает, как поживает злой клоун. Ринга-динг-динга! Занимайте свои места. Когда я вернусь, будет большой сюрприз. Та-та-та-ра-да-да-та-та-ра! Ну что, всем весело? Что ж, пора вернуть в этот мир радость. Смех — лучшее лекарство. Поздравляю! Смех еще никому не вредил. Вечеринка была огонь. Повторим через год. Смех не умирает. Он становится частью тебя. У кого тут день варенья? У всех? Это просто праздник какой-то. От улыбки станет всем светлей. Привет, зверьё! Хотите повеселиться? Кажется, у вас клоунофобия. Все, завод кончился. Привет, детишки! Это ваш старый друг, Фиддлстикс! Демон или клоун? Разумеется, и то, и другое! Люди обожают натыкаться на клоунов в темноте. Милый ключик, звездная посланница. Ты стащила его у кого-то опасного? О, да. Я здесь монстр, не люблю конкуренцию. На арене клоуны! Кажется, я что-то проглотил. Смешинку! Вечеринка-сюрприз только начинается. Приоденься, это твоя последняя вечеринка. Я живу ради смеха и криков. Ты в стране клоунов. У меня полно убойных шуток. Пора подкрепиться. В таких огромных ботинках не видно, что ножки-то деревянные. Буфонада! Ну-ка, где мои сувениры? В фургоне таких еще полсотни. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Со мной шутки плохи. Кто хочет собачку из шариков? Я заверну подарки в ваши шкуры. Здравствуй, мальчик. Ты не боишься клоунов? Нет забавнее потех, чем смеяться в темноте. Это было не смешно. Скоро на целый цирк наберется. Сейчас вы животы надорвете. Кто-то слишком много веселился. Ты станешь душой вечеринки. А, да. Сюрприз! С днем рождения! Веселись до упаду! Поцелуй меня, толстячок! Тук-тук! Кто там? Я себе долью! Можно тебя поздравить? Выше нос, это просто шутка! Я само обаяние! Тебе пойдут парик и красный нос! Я такой озорник! Задуй свечки! Кто переживет эту вечеринку?
Скоро узнаем. Кто тут в цирке не смеется? Танец маленьких монстрят? От смешного до жуткого один шаг. Хочешь воздушный шарик? Какая феерия! Я бы повторил.